Столичный морской музей завершает серию летних мероприятий «Создадим музей», которые проходили в летной гавани в Таллине. Экскурсии на исторические темы, уроки в учебных комнатах, спортивные игры и многое другое заканчиваются вместе с летними деньками. Последним событием, которое завершит программу «Создадим музей», станет вечер рисунков корабля мечты. Завтра в 6 часов вечера морской музей приглашает всех желающих помочь создать уникальный экспонат в летной гавани. Мы приглашаем всех, взрослых и детей, тех, кто умеет или кому просто нравится рисовать, прийти завтра в летную гавань. Мы предложим всем желающим создать корабль мечты. Нарисовать его можно будет прямо в подводной лодке «Лембит», точнее в его контуре, который мы изобразили на большом листе. Так что берите с собой принадлежности для рисования и приходите. Ну а для всех учеников и дошкольников морской музей в честь 1 сентября сделал бесплатный вход в башню «Толстая Маргарита» и на ледоход «Сууртыль». По словам представителей морского музея, летние мероприятия, в том числе и рисунки корабля мечты, направлены на то, чтобы создать музей нового уровня вместе с людьми, которые готовы поделиться своим видением нового музея. Созданный совместными усилиями корабль мечты все желающие смогут увидеть уже следующей весной в одном из отремонтированных ангаров в летной гавани, где и расположится морской музей. Екатерина Плехова, Вячеслав Скалецкий, Первый Балтийский канал.